не прирастай. Не прирастай, душа, к земле, не прирастай. В нее ты корни не пускай, не углубляйся. Душа, тебе шепчу, о горнем помышляй. И даже взглядом за земное не цепляйся. Ценою жизни небо куплено тебе. Не разменяй его на занято беспечность, не упусти в своих заботах, суете из поля зрения обещанную вечность. Не ной, не морщись, не горюй, не сожалей, отдай, что любишь, и все то, что ненавидишь. Однажды будет испытание сложней, оставить все тебе придется, все, что видишь. И это дом, где стены греют сон, и это кресло, где сидела ты часами, слагая рифмы то в блокнот, то в телефон, да и камин, что зажигала вечерами, и виноградник, что окреп в твоем саду, ведь ты сама его своей рукой сажала, он будет здесь после тебя, и раз в году будет кормить того, кого ты и не знала. Не прилепляйся ни к заслугам, ни к вещам. Оставишь все, проекты, книги и известность. Он будет здесь. Все то, к чему ты шла годами по ночам, в слезах трудясь над тем, в чем видела потребность. Стихи и песни, и открытки от детей, все фотографии, что память оживляют, дипломы, грамоты и записи идей, с собою души это все не забирают. Земное знаю, ближе, четче и видней, но ты сквозь тленное смотри намного выше, смотри вперед. Не отвлекайся по пути, не забывай предназначения и цели. Все здесь останется, не избежать потерь. Душа, тебе шепчу, не зажимай, что ценно. Ешь Божью истину, глотай в себя и верь в себе слова Христа, усердней растворяй. Тогда и легче будет отпустить земное. Ветвями в небо непрестанно прорастай. Ты не от мира, ты создание иное. Душа, здесь для тебя не та среда. Как рыбу Бог создал для водного пространства, где ей комфортно, хорошо, так и тебя Бог изначально запланировал для царства. Мы здесь пришельцы, наша родина не здесь. Мы скоро будем, нас скоро будут где-то вырывать Господне слово, и потому, душа, чтоб корни уберечь, ты на поверхности держи их, будь готова.